Многие даже такие именитые не могли ответить на этот вопрос. За это надо брать, вырубать осиновый кол и бить по хребту. Относитесь к добытому зверю достойно. Но раньше таких собак не было. А? Русские или западники? У него вот улита, это какая-то кровь такая, что он должен вот драться, как бойцовая собака. Я говорю, так а зачем кобеля ты забирал? Угу. Ну, собака не твоя. Это вот видишь, вот так. И начал, хотел ему сломать шею, но сил не хватило сломать ему шею. В Гомеле, в СИЗО. Хочешь охотиться, держи собак и охоться. Ну правильно, 5 пальцев нет, у одинаковых на руке так и не может ни одной собаки быть. Ну близко, что как бы ты знаешь, что есть собаки поколесить, да и седной, он, ну, мозгов нет у них, как сказать. Да, Они, нету инстинкта самосохранения, не то что мозгов. А он увидел, и у него вот улита, это какая-то кровь такая, что он должен вот драться, как бойцовая собака. Но раньше таких собак не было. Собаки раньше оценивали обстановку, и первые собаки, то я помню, они добычливые были, и не биты были этими кабанами. Понимаешь? И охотились. А какие собаки были? А? Русские или западники? Когда я в Угличах начинал, это в 86-м я купил первую лайку себе году, и вот с ней приехал в Углич, я и на Ямале был с ним, он такой был кобель, конечно, социальный и универсальный. Он работал около водных, белку работал на первый диплом, а это самое, потом я перестал ее, начал ругать, а он перестал ее работать. Куницу работал, рис загонял у меня на дерево, это садил. Чутье было офигенно. В одиночку кабана сигалетка ловил. Он даже в Ярославле был на выставке, 50 собак первый в ринге был. Он очень экстерьерный был кобель. Такой. А каких кровей? Бляха, я сейчас не помню это. Он был Егорев, эксперт этот, помнишь? Егорев, дедушка этот. Спокойно. У него был кобель такой ясный Егорева. Ясный, от ясного он происходил, Егорева. Батя мне дал денег, я заканчивал учиться на хатоведа. Батя говорит, на, тебе 400 рублей, купишь себе костюм тройку. Раньше модно было, знаешь, костюм тройку купишь. А я такой, у меня были, я тогда, когда у Карелии был, так у меня шмотки были импортные, кроссовки, там все это, зимний лет. Я себе шмоток от финнов попривозил. Так я думаю, я в спортивном костюме похожу, в джинсах. Поехал, в Москве купил 2 лайки за 120 рублей, эстонскую гончую за 100. Короче, отдал 340 рублей, когда у матери моей зарплата была 70 рублей. И купил 3 собаки. Вот эта тройка была. Я ее привез домой. И вот у меня был этот такой босс, он 10 сезонов со мной пробыл. Супер кобель, конечно, был. И Лося работал. Везде меня находил. Не было ни GPS, никогда не терялся. Вот. Я, наверное, рассказывал, даже 3 месяца меня не было. Я у лихие 90-е сидел. Были времена, да. Да, сидел на Книжной, там, в Гомеле, в СИЗО. Это, за ТТХу? Да, за ТТХу меня менты отжали в парке в Гомеле. Молодой был, были лихие 90-е. И я его ставил в одной деревне, и он за 10 километров в город проходил, этот кобель, двери понюхает, меня нету. А в город он к кому ходил? Бывшая жена там была, то самое, где я его тоже там несколько раз был с ним, он ходил, все места проверял, где я был, меня искал. Брат тут родной приезжал, товарищ там Леха, что вместе охотились.
возьмут его на охоту, он берет, вот, приведут, выпустят. И он раз побежал, круг сделал, говорит, оббежал все круг, обрезал, моих следов нету, собирается и обратно в деревню и все. А приходил откуда угодно, то, что я на машине не ездил, а везде охотился, он все места в округе тут знал. Мог откуда угодно прийти. У него компас был офигенный. Раз мы на охоте были на этом самом, на лугу, ездил по норам, там, в лесу Дубровки. И собаки подняли кабанов, выскакивает кабан, парень там стреляет поросенка. Вру, я стреляю. Он стреляет поросенка, и я стреляю поросенка. И по кустам бежал большой кабан, я стрельнул, думал, ну, сикач, здоровый. А ножа не было, я сел на этого вру, не стрельнул даже. Я стрельнул по большому, большой пошел, и за ним потом выскочил малый. И выскочил босс и поймал этого на краю болота. Да, я сел на него и хотел ему сломать шею, но сил не хватило сломать ему шею. А кобель тут трепал возле меня, я ему говорю, сказал искать. Он бросил и ушел за стадом дальше. Леха стрельнул кабана, я крикнул ему, говорю, он говорит, добыл. Я говорю, нож есть? И он есть, подбежал, этого дорезали сигалетка. И босс пошел через поле, больше километра перескочил там и улез. И слышу, поработает, что-то перемолвочка. Я слышу, как он работает, ветер больше километра там было, по 2 может. Опять работает, перемолвочка. Потом слышу выстрел, собака опять работает, еще раз выстрел, и все замолкло. Все замолкло, собака не возвращается. Я туда начал идти, потом выстрелы. Я думал, ну сейчас придет, если что. Собаки нету. Мы 2 этих сигалетков добыли, собаки нету. Мы, короче, вернулись туда, откуда пошли на охоту. Приезжаем, а собака там уже, у той деревни, где мы были. Говорят, приехал и привез собаку и выпустил. Я говорю, что там? Он говорит, такая ситуация была. Собака работает, загнала здорового этого кабана под поваленную ель или сосна, там ветровал, залез. Он работал хватками, кобель, по большому. Я наблюдал, сколько он работал хватками, и на залезу под ветровал. Тогда был тоже такой. Он подошел, что этому кабана оттуда, он бах ему и он проматывал или что, и, короче, кабан утекать. Кобель уцепился сзади у этого кабана, и он что-то перезарядился, или он 2 раза стрелял, я вот не помню. И, короче, перезарядил, кобель уцепился сзади, и он его бах застрелил. Это только мне рассказывал. Говорит, если бы не кобель, типа твой, меня бы съел этот кабан. Ну, там была свинья. Я не видел. После того он, по-моему, даже малых, наверное, боятся. Да, он его малый гонял там 1 раз, тоже был случай, могу рассказать. Догнал и под задом отдал лучом, он трус боят. Вот. Я говорю, так а зачем кобеля ты забирал? Ну, собака не твоя. Это вот видишь, вот о чем можно говорить, об этике или чем-то. Видишь, злобье, это не твоя собака, не ты работаешь. Хочешь охотиться, держи собак и охоться. Всегда в старину за это старая даже этика гласить охоты, что ты не имеешь права под чужой собаки стрелять. А если ты добыл, я тебе не даю. Я вот сейчас пойду, к примеру, мне не нужен лось или кабан. Я не хочу, чтобы моя собака лося работала. А будет бригада охотиться, так? И возьмут, стрельнут под моей собаки лося. Он попробует раз, потом еще раз стрельнут. И все, я буду приходить, ему понравится лосятина и лось этот, и они мне испортят собаку. Так что не твоя собака, что ты стреляешь вообще с-под нее? Какое ты имеешь право с-под нее стрелять? Тем более забирать ее, куда-то везти или что. Да. Нет, были такие случаи. Ну, не твоя собака, ты не трогай. Так что за это надо брать, вырубать осиновый кол и бить
по хребту, Мгм. чтобы другим не повадно было. А то собак не держат, ничего не держат, только по торбам любят мясо. И разделать не могут зверя. К зверю относятся, я уже соскочил со собак, уже про разделку. Мгм. Ну, все равно разделывать не умеют правильно зверя, как по-варварски. Там лупят мясо на шкуре, бляха, сало этого кабана. Я всегда говорю, ну дома бы ты так не делаешь свое, если вот ты забил кабана, ты же так не делаешь. Относитесь к добытому зверю достойно. Аккуратно ошкурьте его, чтобы там сала не было, все разделайте, чистенько, поделите это на ровные кусочки, это мясо даже. Чтобы никто ни обиды ни у кого даже не было, блядь, что там кто-то больше, кто-то меньше. Ну, такие дела. Вот. Так на чем мы, Михаил, там с тобой про собак там начали, а уже Так, да, спустились. на злобе мастерство. Мастерство. Да, вот я как-то задал вопрос, мастерство. В группе, это как-то она группа, это... Ну, не столь важно, не будем. Ну, про лайк там группа какая-то, ребятам. Ну, вот что такое про мастерство? Я задал вопрос. Вот вроде бы две одинаковые собаки. Ну, возьмем любых, русско-европейских. Мгм. Вот два брата. Одинаковые экстерьеры. Вроде бы пускаешь там где-то на притравку, одинаково в злобе. Все одинаково так вроде бы. Ну, одни говорят, одинаково быть не может. Ну, правильно, 5 пальцев нету одинаковых на руке, так и не может ни одной собаки быть. Ну, близко что-то, очень близко есть так. Вот. Но я говорю, даже образно, одинаковые. Ну, все вроде бы одинаково, а вот при атаке зверя одна собака попадает, а вторая нет. Я вот задал вопрос, они гадали, головы ломали там все. И потом там один парень все правильно ответил. Ну, то, что он ответил потому что он охотится с собаками, видит это все, как собаки работают. И он понял мой вопрос и ответ. А И там... не одна собака была в своей жизни. А? Ну, и наверняка не одна собака. Да. Ни одна собака была. Есть Потому, чем сравнить. Да, есть чем сравнить. Многие даже такие именитые не могли ответить на этот вопрос. А вопрос совсем прост в этом мастерстве. Вот у меня был Тургай и Алмаз, Мгм. русско-европейцы. Работают все. Тургай ни разу не попадает. Алмаз постоянно, как только на охоту, как только вцепили сикача, так дырка в заднице. Как только, бляха, так дырка в заднице. А почему? А потому что манера вроде бы хорошая работы. Ну, как говорится, мастерство не такое. То есть он хватку сделал кабану, кабан развернулся. И за собакой. И собака по прямой. Пошла, блядь. Мгм. А у кабана, как мы знаем, самая большая скорость стартовая. Он догоняет его и под зад. А если кабан погнался за ним, он глядит, бегит, и он резко раз в сторону, кабан бы прибежал, оп, и встал, и он давай опять. Вот так работал мой босс. За 10 сезонов ни разу не был битый кабаном. Потому что я и на чистом наблюдал, как он сикача. Вот сикач погнался, только за ним полетел. Вот скорость, жих, он раз в сторону. Кабан, он на кругах облаивает. Кабан срывается, он опять догоняет ему хватку, хоп, здоровенному сикачу на чистом поле. Я вот бегу к сикачу, я по нему стрельнул, это самое, зацепил, может, чуть-чуть. И вот он его садит постоянно, сильными хватками. И он вот так вот. И постоянно вот так вот. А кабан увидит, что я подбегаю, срывается, пошел дальше. Он опять его. Ну, собака же выматывается тоже, бля, силы теряет. Вот в чем дело. Вот почему собака уходит прямолинейно, а которая маневрирует сразу после отход делает в сторону. Кабан проскакивает и все. И начинается работа, и собаке не попадает. И чувствует расстояние все время. Вот собака должна
на кабане вот, блядь, вот эта грань должна чувствовать. Если она не чувствует, она попадает. Она как только подлезла, кабан выпад раз, бах, есть. А которая собака умная и смотрит, думает, как бы так, туда не полезу, лучше обойду оттуда. Ну, думает, как ей лучше, а не то, что увидела и полезла и получила сразу. И на больничку пошла. И сезон сидишь ты дома там. Вот это мастерство собаки. Собака должна быть думающая, а не, как некоторые думают, многие сейчас заблуждаются и вроде бы и держат собаки, и думают, что надо собаке, чтобы висели. Собака должна понимать, на ком висеть, кого ловить, например, сигалеткой. Все, поломали ноги. Или там подранка хватать. Или же этого сикача, который ей может нанести такие травмы, несопоставимые с жизнью. Вот. Я говорю, 10 сезонов ни разу не был битый, ну, добыто было с ним куча зверя. И через реки переплывет за зверем. Это и назад вернется. И уйдет за зверем. Я приду, ночую, это хер знает где. Ночью придешь, крабы брыха ляжет возле меня. Мне спину греет, и сам. Я и на Ямале был, он социальный был кобель вообще. Такой вот. Такие собаки, да. А то смотришь на них какие-то непонятные. Смотришь на него посмотришь, и там написано, ну, что-то не того собаки. Дебил какой. Дебилный даже, да. Следующий вопрос. Социалка. Это дебилы. Вот на самом деле. Вот я хочу сказать, вот Тишка вот этот, как бы говорит тебе, все, давай выпускай, хочу на охоту. Орлику гау-гау, там что это говорит, дерево. Этот под дерево, он идет как стрела, блядь, по лесу, понимаешь, шух.